Всем привет! С вами терапевтический подкаст «Группа поддержки». И я его ведущая, Крис Покрытан. Небинарная персона, нарративный практик. Этот подкаст для вас делает команда движения «Плюс голос», объединяющего родителей и родительниц ЛГБТК+ персон из разных стран. Для многих родительниц момент камин-аута квир-детей становится важной вехой, своего рода водоразделом между прежней жизнью и жизнью нынешней. Открытая теперь информация об идентичности ребенка меняет многое. Близкие словно начинают заново знакомиться со своими детьми, наблюдая их личностное становление и узнавая их с прежде неизвестных сторон. Не для всех этот процесс происходит безболезненно. Кто-то воспринимает происходящие изменения как утрату привычных представлений о ребенке, связанных с ребенком надежд и образов будущего. Переживание потери часто не позволяет разглядеть прекрасную, яркую, новую персону рядом с нами. Однако, если это все же удается, то по рассказам самих родительниц квир-детей наградой становятся более трепетные, глубокие, чуткие и доверительные отношения. Вы слушаете 4-й выпуск нашего подкаста, которым мы завершаем первый цикл. В следующем сезоне мы постараемся непременно вернуться с новыми темами и гостями, но этот финальный разговор хотелось сделать особенным. В нем мы расспрашиваем мам из Украины, Молдовы и Германии о том, как трансформировались их отношения с детьми после камин-аутов, чем они больше всего дорожат в этих отношениях сегодня и за что благодарны такому поворотному событию в своей судьбе. Начинаем. Всем привет! Прежде чем мы начнем двигаться по вопросам, которые у меня для вас есть, хотелось предложить вам представиться, попросить вас рассказать о том, кто вы, какие, может быть, у вас сейчас отношения с вашими квир-близкими. Доброе время суток всем. Я Елена, я из Украины. Я возглавляю организацию «Родительская инициатива Терка», общественная организация в Украине, которая объединяет и поддерживает родителей, у которых есть квир-дети. Сын мой на данный момент живет в Америке. Он уехал туда в 2016 году. Я живу в Украине. Несмотря на то, что мы далеко друг от друга, отношения у нас замечательные. Мы встречаемся виртуально довольно часто и рассказываем друг другу о нашей жизни. И я использую своего сына как советчика. Он очень мне помогает именно таким здравым взглядом на определенные вещи. И теперь уже он, в той ситуации, в которой я сейчас живу, в ситуации войны, он является для меня поддержкой и опорой. Елена, спасибо большое за вашу историю. Предложу, Анна, вам продолжить. Здравствуйте, меня зовут Анна. У меня есть взрослый сын, который уже больше 10 лет назад совершил переход. На сегодняшний день я просто живу и наслаждаюсь тем, что я мама взрослого самостоятельного сына. Но, конечно, так было не всегда. На первых порах было очень сложно. Но это длинная история. И на сегодняшний день, вот сейчас я от сегодняшней нашей встречи, конечно, ожидаю тех положительных эмоций, которые я сама могу дать тем, кто будет слушать дальше нашу сегодняшнюю беседу. Ну и услышать также какие-то вот приятные вещи от моих собеседников, собеседниц. Спасибо большое. Спасибо, Анна. Я очень надеюсь, что и мои вопросы тоже будут скорее пробуждать что-то приятное, вдохновляющее. Я их писала как раз с таким намерением. Я Наталья. Живу я сейчас в Германии. Вообще я родилась и до 42 лет жила в Казахстане. Я приехала сюда с 2 детьми-подростками и с мужем. В первый же год сын сделал камин-аут. Это было очень давно. Это был 98 год, декабрь, 25 лет назад. Не то, что не просто вспоминать то, что было. Оно у меня там такое далекое прошлое, которое я частично не помню, как боль. Знаешь, вот забыла и все. У меня не было такого слова «принять своего сына». Принять ситуацию, наверное, больше. Потому что сын был принят, я его очень хотела, его ждала, он был у меня уже принят по всем статьям. Надо было принять ситуацию. Но отношения у меня хорошие. Такие, я учусь от сына много чему. Собственно, здесь я сейчас благодаря своему сыну. И делаю это с удовольствием. Как нарративный практик я периодически задаю вопросы про значимых людей для тех, с кем я разговариваю. Например, вопрос может звучать так:
Что бы сейчас могли почувствовать или подумать те люди, о которых вы говорите столько приятных, ласковых, бережных слов? Вот мне сейчас ужасно радостно представлять расцветающие лица ваших детей, которые могли бы слышать, с какой любовью, с каким теплом вы про них говорите. Спасибо большое вам за то, что представились. Как вас изменил камин-аут вашего ребенка? То, какими вы были до, и то, какими вы стали после того, как ваши дети вам открылись. Как вам кажется, что поменялось? Я думаю, что вот когда мой сын сделал камин-аут, то, конечно, вот первое, что произошло во мне, это полностью поменялось небо с землей. То есть полностью перевернулось сознание мое и вообще ощущения. Наверное, около года мне понадобилось, чтобы прийти в себя, что называется, и опять почувствовать под ногами землю. Конечно, была в этот момент оказана помощь со стороны. Сама бы я вряд ли справилась. И в первую очередь, конечно, моя была задача, я должна всеми силами сохранить сына. Сохранить, в общем, даже в плане жизни реальной. Потому что это было настолько сложно и серьезно, когда мне врач-сексолог сказал о том, что по статистике страшно, 7 случаев из 10 это суицид, то здесь, конечно, уже никаких вопросов у меня не было. И я знала, что я приму все, что мне, можно сказать, свыше природой дано. Вот. И вот постепенно, конечно, я вот пришла уже вот в свое нормальное состояние. Хотя вначале мне казалось, что я никогда не смогу больше радоваться жизни даже. Вот настолько мне было сложно первое время. Хотя я сама человек по натуре очень жизнерадостный. Но теперь вот как раз-таки все очень даже благополучно с этим. И продолжаем радоваться жизни. Анна, могу еще у вас спросить, если позволите, к радости жизни. Как вам кажется, в какой момент вы вернули себе эту возможность жизни радоваться? Это были те моменты, когда я видела, что сын, он становится увереннее, он становится собой, тоже вот начинает радоваться жизни, открывается этому миру. То есть я вижу, что я обретаю своего ребенка, и я вижу, что человек обретает себя. Это просто как рождение для меня было нового человека, вот я бы даже так сказала. Я видела просто его положительные эмоции от элементарного пожатия руки, когда ему мужчина жмет руку, и он просто окрыляется. Вот это для меня было самое главное, конечно. То, что он просто выходил из шкафа. Спасибо за вашу чудесную историю. Елена, Наталья, хочется ли вам поделиться своими? Мне очень сложно, потому что это такой долгий путь. Очень сложно вспоминать те эмоции. Я просто ничего не знала по такой тематике. Я приезжаю в Германию, информация у меня ее не было в Казахстане. И здесь я врасплох, я еще здесь ничего не знаю. Я буквально ловила, сын подкидывал какие-то мне там... Тогда еще не было брошюр, что-то перепечатанное, что-то у нас был уже компьютер, что-то я открывала, а там какой-нибудь файл. И потом я помню, что я увидела, вдруг стали об этом говорить. Пошли камин-ауты известных людей в Германии, актеры, ведущие на телевидении. Я не помню этого по годам абсолютно, но я помню какие-то имена. Но это для меня было такая тоже учебное пособие. Я знаю, что я прислушалась, конечно, к этой теме. Я, собственно, училась, как с этим жить. Я менялась, толерантность у меня 100 пудов появилась благодаря этому. Потому что при мне очень сложно, когда говорят а эти такие, это для меня прям такой триггер. Нет, все люди разные. Наташа, спасибо огромное. Елена, очень хочется ваше мнение, ваш голос услышать. У меня просто жизнь вообще делится на до камин-аута сына и после камин-аута сына. Это 2 разные жизни, и это 2 разные личности. Я вот понимаю Наташу, у меня камин-аут сына застал в провинциальном маленьком городочке украинском Полтава, где вообще не было никакой литературы, ничего не было, ничего. И я даже ездила, чтобы получить хоть какую-то информацию в нашу библиотеку в Киев, и там работала, там я нашла Кона.
камин-аут для меня был просто трагедией. И это трагедия, за которую я очень сильно благодарна жизни, благодарна судьбе, Богу, потому что она очень сильно меня изменила. У меня принятие сына искреннее, полное, заняло 8 лет. Я, например, немножечко где-то втайне завидую родителям тем, которые вот сейчас выходят, допустим, после камин-аутов их детей, они выходят, например, на вашу организацию, на мою организацию. Когда люди приходят, там они получают всю информацию, которую ты по крупицам собирал 8 лет. У нас камин-аут сына триггернул развод. Я ни в коем случае не склонна обвинять сына в этом. Я считаю, что просто мы, наконец, сказали друг другу с супругами правду и освободились друг от друга. Это было, в общем-то, хорошим выходом из ситуации. Я не справилась с этой трагедией самостоятельно. Я обратилась к психологу, за что я ей очень благодарна. Я даже помню мой первый приход к психологу. Мне сказали, что она у нас в Полтаве супер-пупер. Я пришла к ней и говорю: так, значит, за деньги не переживайте, плачу любые деньги, мне нужно сына поменять. У меня сын мне сказал, что он гей, надо поменять. Она мне говорит: вы понимаете, что я не могу поменять вам сына, но я могу поменять ваше отношение вот к этой ситуации. А я не слышу, я вот этого не слышу, конец. Я просто слышу, что ого, за мои же деньги будут менять меня. Что это такое? Ну, я хлопаю дверью, ухожу, но потом возвращаюсь. Очень благодарна судьбе за то, что эта психолог не стала менять сына. А, в общем, мы пошли с ней по правильному пути. Мы стали разбираться во мне. И я для себя многое чего открыла. Я стала толерантна в принципе к окружающему миру. Я была очень консервативным человеком. Мне кажется, вот эти доверительные отношения, которые у меня с ребенком были до его камин-аута, они сохранились, просто они вышли на более высокий уровень. Мы стали не просто доверять друг другу, да, у нас появилось больше веры в друг друга, больше мы друг друга рассматриваем как ресурс, мы советуемся друг с другом в каких-то кризисных ситуациях, мы готовы быть рядом и готовы поддерживать. И потом вот эта честность, которую мы с сыном проносим вот сейчас через всю жизнь, я очень благодарна вот за сохранение этой честности, этой открытости и доверия друг к другу. Елена, спасибо большое. А я хочу задать следующий вопрос. И здесь мне, наверное, важно оттолкнуться от затронувших меня очень слов Анны в предыдущей реплике о том, что сын как будто рождался заново. Я часто слышу от родителей и родительниц, с которыми работаю, особенно это, конечно, касается случаев трансгендерного перехода. Родители часто и родительницы замечают какие-то яркие перемены, как будто появляется необходимость заново узнавать человека, понимать, кто теперь перед нами, как будто это наш ребенок, но уже немножко не наш ребенок. Какое ваше отношение к этим изменениям вы сейчас можете вспомнить? Что вы тогда чувствовали, наблюдая какую-то новую перед вами персону? Я, с одной стороны, чувствовала, конечно, очень большую тревогу. Я ведь тоже была совершенно несведущей вот в этой теме. Поэтому для меня это было тоже очень таким большим испытанием. И разрушились, что называется, все мои замки воздушные и амбиции. Когда мы с сыном ходили по магазинам, он меня с собой водил по мужским отделам выбирать туфли, выбирать мужскую одежду. И я первое время я сама себя не ощущала, как будто я со стороны наблюдаю за тем, что со мной происходит. Это было очень такое непонятное немножко для меня даже состояние, такое, знаете, нереальности какой-то. Потом уже спустя какое-то время его эмоции, его желание быть собой, его горящие глаза, плюс мои родные, близкие все очень поддержали, благодарю их за это. Это было очень тоже приятно, когда рассказы моим родным и близким как очередной камень с моей души падал. И все поддерживали и говорили: да, хорошо, здорово, замечательно. Ну, это, конечно, немножко сейчас звучит бравадно, но так оно и было. И да, это было очень такое время интересное, я бы даже так сказала. Сейчас, возвращаясь к тому периоду, просто даже вот вспоминаю и думаю, а было ли что-то до того перехода, потому что все-таки на сегодняшний день я даже не представляю своего ребенка кем-то другим, своего сына.
Знаешь, я сейчас не могу, наверное, сказать, что менялось. У меня всегда было сознание. У меня был ребенок, и он остался таким же, только дополнилась информация, которую я не знала. Да, с ней, наверное, было непросто, было непонятно, страшно за него в первую очередь. Я знала, что это небезопасно. За себя абсолютно не страшно, просто немножко какой-то, может быть, это стыд, такой ложный стыд. Ну как это об этом говорить, вот сейчас сказать? Но для меня в сыне ничего не поменялось. И сказать, что с ним сложно, у меня с ним сложностей не было никаких. Наверное, только ближе, потому что появилась такая тема, которая, может быть, объединяет сейчас нас только. Я с ним только об этом могу говорить. И все, что ему было непонятно, я благодарна его терпению, что он мне каждый раз объяснял, отвечал на какие-то мои вопросы, давал мне какие-то обещания не ходить там на гей-парад. Вот я сейчас думаю, как я отношусь к гей-парадам. Это мой первый гей-парад, меня просто перевернул, перелопатил. И я не помнила про эти обещания. Это он мне напомнил. Помнишь, ты говорила, ты мне пообещаешь? Он мне пообещал. Ну, он свое обещание не выполнил, но это мне было абсолютно несложно принять. Наверное, я тоже что-то обещала кому-то когда-то, может, и детям своим. Я только знаю, что когда ты переступаешь этот порог, становится очень легко. У наших детей разные идентичности, поэтому, конечно, немножко разная история в том плане, что вот для меня, я видела, что изменения, кардинальное, потому что вот когда он утверждал свою идентичность, то просто вот он вышел из зоны этой своей комнаты, где, наверное, с год сидел безвылазно, и я просто вот увидела нового человека. У меня сын гей, и этим он будет отличаться, например, от сына Анны. У меня ребенок, допустим, не менялся кардинально, то есть как был парень, так он и оставался парнем, и сейчас он остается парнем. Я могла наблюдать самореализацию ребенка, и так как я стала поддерживающей мамой, мама, которая его понимает, мама, которая иногда, конечно, я сама с ума сходила от тех сумасшедших идей, которые у него были в голове, но я все равно соглашалась и поддерживала. А потом, когда я видела их реализацию, я думала, да, точно, это точно мой сын. Мне ребенок подростком сделал камин-аут, а потом я просто наблюдала жизнь и становление взрослого человека. Понятно, этот человек меняется, он растет, но мне нравилось, что благодаря поддержке мой сын стал, в общем-то, успешным в бизнесе, успешным очень в общественной жизни, смелым, мужественным человеком. Он самореализовался, и это меня очень радовало. И я еще больше утверждалась в том, что родительская поддержка, она очень много значит. Когда мы организовали нашу организацию, уже сын был довольно взрослым человеком. И я, когда слушала других родителей, которые не принимали своих ребят, и я почему-то всегда проводила параллель, думаю, вот ты поддерживаешь своего сына, вот, пожалуйста, результат. Твой ребенок успешен. Уже прошло 21 год после камин-аута. Понятно, ребенок поменялся. Но мне кажется, если бы я его не поддержала, если бы я не выбрала тот путь, который я выбрала сейчас, в данный момент, да, я думаю, что жизнь моего сына могла бы сложиться совсем не по тому успешному сценарию, по которому он прошел сейчас. Мой, когда мне открылся, он сказал так, что так или иначе, с вами или без вас, но пойми, мать, это мой путь, и я буду идти по нем до конца своей жизни. Но, конечно, надо признать, что без вас мне будет тяжелее. Спасибо. Не могу не спросить про вопросы, которые, может быть, прежде всего вам хотелось задать тогда, если помните, когда вы только узнали об идентичности вашего ребенка. Вопросы, которые, может быть, были на языке, но не было понятно, как их задать ребенку, чтобы не задеть. Может быть, не ранить или не оттолкнуть невзначай. А может быть, какие-то вопросы, которые вы тогда не задали, не решились, или просто они пришли к вам позже. Может быть, хотелось бы задать вашим детям прямо сейчас, или вы задаете их прямо сейчас. Но у меня нет такого, мне кажется, вопроса, чтоб я не могла задать. Я просто не могу.
Наверное, даже другим людям у меня есть такие вопросы, которые я бы хотела задать, не получается. А здесь у меня нет вопросов. Мне кажется, я всем могу задать вопросы абсолютно открыто. У меня был вот именно на самом начальном этапе, пока я еще не получила всю ту информацию, которую получала и которая у меня есть сейчас, у меня был вот именно такой вопрос. Я его, по-моему, такими полунамеками какими-то, я его задавала. Вот что это такое? Откуда это в тебе? Вот этот был вопрос, да. Понятно, что я и себе задавала вопрос немножко в другом ключе. Где в воспитании прокол? Почему вот я воспитала такого человека? Это потом уже ответы нашлись. Этот был вопрос у меня, и мне очень понравилось два ответа моего сына. Вопрос первый, он мне тогда сказал: мам, да, сейчас вообще не идет речи о какой-то сексуальной жизни, мне просто нравятся ребята. Это первое. А второе, мне понравилось, как он мне сказал: мам, а давай ты определишься, ты что любишь, меня, своего сына или мою сексуальную ориентацию? А вообще, на самом деле, вопросы к моему сыну я всегда, вот если такие какие-то очень, острые, очень, может, неудобные, я как правило, все-таки их не задаю, а просто благодаря тому нашим встречам с родителями, нашим встречам с ЛГБТ-людьми, как правило, эти вопросы, они как-то сами возникают, и я получаю ответы. Вопросы задавать нужно. Если ответа нет, ты начинаешь что-то себе придумывать, вот что не нужно вообще делать. И это вот придуманное начинает тебя изнутри грызть. Зачем? Спасибо большое, Елена. Да, мне как раз и хотелось задать этот вопрос, ровно потому, что я часто встречаюсь с такой стыдностью, что ли, с запретностью какой-то внутренней родителям, родительницам задавать открыто вопросы, которые их волнуют. При том, что я прекрасно понимаю, сами будучи ребенком, которые делали еще и неоднократные камин-ауты своим родителям, я помню, что какие-то вопросы делали мне очень больно. Но при этом, когда я работаю с этими вопросами в профессиональной своей идентичности, как помогающий практик, я осознаю, насколько важно хоть где-то родителям, родительницам, квир-персон мочь разместить свои страхи, потому что эти вопросы часто отражают страхи. Например, действительно, самый такой топ-вопрос, который я слышу, это «что я сделала не так?», спрашивает мама. И мне очень больно всегда, что именно такой вопрос приходит в голову первым. Но я понимаю, что это отражение всего того социального, культурного опыта, исторического, с которым мы как-то живем. Какие-то стереотипы, предрассудки, какие-то страхи и тревоги, они своим багажом все равно путешествуют позади родителей и родительниц. И здесь мне, конечно, важно отдавать такую возможность хоть где-то, не стыдясь, не тревожась, такими вопросами задаться. Мне хочется еще вас спросить, как вам кажется, как ваши вопросы поменялись к ребенку по сравнению с тем, что, может быть, было в начале, и тем, с какими вопросами вы сейчас к ребенку обращаетесь? Если я не люблю те вопросы, которые задают мне или комментируют какие-то мои отношения, я его тоже не задаю. Больше, наверное, что мне хочется получить ответ на что. Вопрос не о нем, а на какой я хочу получить относительно себя, то, что я что-то не понимаю, потому что мы разные поколения. И я многое, вспоминая свою молодость, уже и зрелую жизнь, мне 68 лет, и имея внуков, я понимаю или как бы оцениваю, что жалко, что в мое время не было этого, то, что сейчас я вижу. И больше, наверное, хочу получить ответ на мои вопросы. Меня окружают люди, которые молодые, но не знают больше и могут больше мне рассказать. И я сейчас пытаюсь охватить необъятное. Сын с некоторых пор стал главным советчиком моей жизни. Я сейчас не принимаю ни одного важного для себя решения, пока я не обговорю эту свою идею, эту перемену в своей жизни с сыном. То есть он для меня такой авторитет. Мы, например, обсуждаем его семейные отношения, но я, например, считаю, что у нас очень продвинутые в этом отношении обсуждения. Но я ему всегда говорю: сын, ты же понимаешь, что я потерпела неудачу в своей семейной жизни, наверное, я тебе тут вот не советчик. Но хотя бы у него есть человек, с которым он может прийти и сказать: мам, вот такая
фигня в моей жизни. Еще в свое время мне помнится одна такая история, когда я переехала в Киев, и я начала участвовать в общественной жизни Богдана. Он возглавлял общественную организацию «Точку опоры» Фалкром. И вокруг меня стало вдруг появляться очень-очень-очень много геев, лесбиянок, трансгендерных людей. И они мне все так нравились, они были такие замечательные. Один рисует, другой фотографирует, третий поет, танцует. И у меня такое прям возвышенное состояние. Мне Богдан сказал: мама, просто вот ты попала в такой бабл, в такой пузырчик замечательных, интересных ЛГБТ-представителей. Но на самом деле мы разные. То есть он меня немножко приземлял. Вот от этого вот моего взлета мы с Богданом по политическим взглядам отличаемся во многом. Но мне очень нравятся наши разговоры с ним. Я не могу сказать, что ему удается меня полностью, например, на свою сторону перетянуть, или, например, мне удается его перетянуть на свою сторону. Но во всяком случае, вот это слышать другую точку зрения и ее воспринимать, и понимать: ага, да, так, вот так. Оказывается, вот есть еще такая интерпретация ситуации. И есть вот такая и такая. Это тоже толерантность к взглядам других людей и вообще к разности. То есть обсуждаем многое, обсуждаем, я так думаю, мирно. Мы не соглашаемся, да, вот очень часто, особенно политические наши дискуссии, они заканчиваются тем, что мам, я все равно с тобой не согласен. Сын, вот тут я не за, я не разделяю. Ну, вот и все. И мы перекинулись на что-то другое. Как классно, что вообще просто есть некоторая стереотипная установка, что как только дети делают камин-аут, то заканчивается все остальное. В жизни родителей, родительниц одна тема остается — это сексуальность или гендерная идентичность ребенка. Но мне так ценно всегда наблюдать, что, оказывается, есть масса других тем, которые родители, родительницы со своими детьми могут разделять, и что на самом деле дети, и здесь я говорю сами как квир-персона, не ограничиваются своей гендерной и сексуальной идентичностью ни в коем случае. У них есть масса других любопытнейших идентичностей: этническая, профессиональная, романтическое, которые все в каких-то постоянных переплетениях, пересечениях оказываются, и про которые действительно классно иметь возможность с родителями разговаривать, видеть, что им вообще-то интересно. Я, например, очень испытываю большую гордость, когда меня мама спрашивает или папа про мои профессиональные успехи. И я испытываю всегда такое ни с чем не сравнимое удовольствие от понимания, что я для своих самых близких людей не просто биологически, генетически близки, но я еще и интересна как личность. Что касается моих взаимоотношений с сыном, вот именно в плане вопросов, ответов, конечно, на первых порах вопросы иногда я задавала и некорректные, и неграмотные, и очень этим расстраивала сына. Но со временем я, конечно, стала уже опытной мамой и в этой области тоже. Что касается вопросов о идентичности, что касается вопросов о его личной жизни, мы не обсуждаем. Ну, потому что это личная его сфера жизни, и, в общем, абсолютно тут я никак стараюсь не вмешиваться. И я вижу, что ему это совершенно не хочется. Мы живем вместе, поэтому я регулярно наблюдаю со стороны, можно сказать, его настроение, его эмоции. И вот со стороны наблюдаю и рада тому, что вот я могу, допустим, таким образом как-то взаимодействовать. А что касается бытовых вопросов, допустим, то здесь постоянно мы общаемся, постоянно он, можно сказать, меня учит даже многому. Тут у меня человек немножко с искусством связан и такая творческая личность, поэтому даже может иногда мне что-то с одеждой посоветовать. Первый мой советчик, там что-нибудь куплю из одежды, говорю, ну как? Да, хорошо, это пальто хорошо, а вот это, говорит, нет, это, говорит, тебе еще рано в твоем возрасте такое одевать. И я очень прислушиваюсь к этим его мнениям. Вот, мне это очень нравится. Он даже иногда говорит, мы прямо иногда как поменялись с тобой. Кто мать, кто сын, кто отец, кто дочка. Ну, а вообще, конечно, чувства, эмоции – это очень личное. Очень стараюсь лишний раз не ранить вот чем-то, хотя иногда, вот, к сожалению, получается. Причем на контакт, как правило, мы идем так. Он мне всегда говорит, если я захочу пообщаться, давай я об этом скажу первый. Вот. Но опять-таки, наверное, совместное проживание дает отпечаток определенный, что если я
вышел из комнаты, это не значит, что я тут же готова общаться. Мама, давай определим границы наши. Ну, и мама уже старается так в сторонку, так, готов общаться. Ура, общаемся. Анна, спасибо вам большое. Для меня это такой тоже важный сигнал, на который я опираюсь и в личных своих отношениях, и в профессиональной жизни. Если мы действительно хотим кому-то предложить свою поддержку, включая наших самых-самых близких людей, прежде всего важно, конечно, спрашивать, готовы ли они вообще поговорить и хотят ли они нашу поддержку получить, какую именно поддержку они готовы сейчас принять, что им от нас может быть нужно. Иногда просто знать, что мама в соседней комнате и занимается своими делами, а я в любой момент, как мне понадобится, могу постучаться и предложить поговорить, этого достаточно. Просто присутствие. Иногда мой парень говорит, если я что-то тебе рассказал, это не значит, что ты сейчас должна давать советы там, или, допустим, как-то эмоционировать. Просто выслушай, и все. И мне этого достаточно. Больше ничего не надо. Если я попрошу совет, ну тогда дашь. Да. Вот, понимаете, воспитывает взрослую маму, понимаете? Вот. Я верю, что детям всегда есть что предложить. Я работаю с детьми самыми юными зачастую, и мне кажется, какое счастье и у их родителей вообще быть рядом с такими мудрыми, открытыми, глубокими персонами, которые уже в свои 8, 4, 15 могут знать какие-то удивительные вещи про мир, которые для меня становятся, например, открытием, и мне хочется сразу радостно бежать к их родителям, родительницам и предлагать им задать вопросы своим детям, потому что детям явно есть что на эту тему рассказать. Ну что, я тогда предлагаю перейти к финальному вопросу. Я, наверное, его так широко тоже обозначу, широким мазком, если позволите, и предложу вам на эту тему поразмышлять. Мне хотелось бы спросить вас, что вы цените больше всего сейчас в тех отношениях, которые сложились у вас с вашими детьми спустя уже годы после камин-аута? Чем вам дороги и значимы эти отношения? И как вам кажется, что стало возможным из самого такого драгоценного, прекрасного в ваших отношениях, в том числе благодаря решению вашего ребенка однажды вам открыться и вашей готовности ребенка услышать и принять? Расширились настолько горизонты моего видения мира, что мне очень сложно концентрироваться только на теме ЛГБТ. Я думаю, это одни, как бы толчок был. Это все как прямо какие-то цепочки ДНК, одни за другие темы цепляются. Это мир просто, он стал таким широким у меня, вот, что, мне кажется, я его никогда не охвачу, мне все интересно. Для меня самая сейчас такая актуальная тема — это построение моих отношений с зятем. Вы же понимаете, что как гетеросексуальная женщина у меня был совершенно четкий формат будущих отношений моего сына, то есть невестка. А у меня, оказывается, зять. Это очень новое, это очень неизведанное. И я помню даже мое первое знакомство с первым избранником моего сына. Я уезжала из Киева в Полтаву, и я думала, ну все, сейчас буду рыдать всю дорогу. А я не рыдала. Я подумала, ну да, ну будет зять. И что вы думаете? Оказывается, так тоже можно. Семья прибавилась еще на одного сына. Сейчас уже у сына у моего законные отношения, и у них идет становление их жизни. Уже люди живут вместе 3 года, они строят свои отношения, и это тоже интересно. И еще самое важное, на самом деле, вы знаете, меня сын спас мне жизнь. Все дело в том, что у нас квартира в Буче, и на начало войны я была в Буче. И там такой был, начало войны, это был такой ужас, все время бомбежки. Мы вообще не, это вы себе не представляете, когда жил мирной, хорошей жизнью, и вдруг тебя бомбят. Ты не знаешь, тебе сидеть в подвале или бежать в этот подвал, или бежать в другой подвал. Еще 3 дня, так сказать, нам дали на акклиматизацию, а после 3 дней у нас свет пропал. Света нет, и чуть-чуть этот интернет, потом интернет пропал. И это был такой ужас. И сын организовал, так сказать, мою эвакуацию из города Бучи. Я вот помню, уже город был занят русскими войсками, и определенный отрезок мне нужно было ехать на велосипеде, а уже там до определенной точки, в которой меня уже ждали люди с автомобилем, и я уже пересаживалась и уже была, так сказать, за чертой.
При этом сын, не будучи в ситуации войны, он мне совершенно четко дал все рекомендации, как с кем себя вести. Когда я приеду на встречу с нашими военными, я должна показать документы, я ни в коем случае не должна шутить. Ну, вот юмор в нашей жизни с сыном занимает очень много места, и иногда мы грешим черным юмором. Поэтому он даже мне предупредил: мама, пожалуйста, с военными ты не шутишь. Какие шутки? Я ехала на этом велосипеде, и, знаете, вот среди вот многих других, ну, естественно, я молилась, чтобы не убили, чтобы я доехала. И, ну, вот в перерывах между молитвами, между просьбами и обращением к Богу у меня была такая мысль: Лена, вот если бы ты не приняла своего сына, если бы ты не сохранила эти отношения матери и сына, кто бы тебя сейчас спасал? Вот этот вопрос, понимаете, он мне такой прям большими буквами. Вот кто бы тебя сейчас спасал? Лена, тебя сейчас спасает твой гей-сын. Ну, он реально, он спас мою жизнь, потому что, ну, мы все знали, я на тот момент была довольно известным активистом за права человека в Украине. Ну и известная была информация, что многие активисты, они были в списке. Ну и я тем более оказалась в том городе, который они заняли, и который, как впоследствии выяснилось, люди издевались, и люди действительно разыскивали активистов, как я потом уже узнала от своих соседей, всех. Люди друг друга сдавали на раз. И я при этом людей не осуждаю, потому что люди реально боялись. Вот приходит к тебе вооруженный человек и спрашивает: а вот живет такая-то, а вы знаете, что она активистка? Ну вот что ответит мой сосед? Что бы он мог ответить? Понятно? Он бы рассказал и того, что он и про меня и не знал никогда. Елена, спасибо за вашу историю. И я испытываю какой-то такой ужас от того, что вам пришлось пережить и приходится переживать сейчас всему народу Украины. И испытываю, как представитель России, свою ответственность за это. И мне хочется принести вам извинения. Я понимаю, что это сейчас ни на что, к сожалению, не может повлиять в моем конкретном исполнении, но мне хочется попросить вашего прощения и сказать спасибо вашему сыну за то, что он такой классный и что он оказался рядом. Да, Лена, мне твои объятия, я переживаю за эту ситуацию все время в повестке. И я тебя просто обнимаю, если ты не против этого. Присоединяюсь к объятиям всей Украины. Держитесь. Мы мысленно с вами. Дай Бог, все получится так, как надо. Возвращаясь к нашей сегодняшней основной теме, когда в 4 годика мой сын сказал: мам, давай поиграем в сказку, ты будешь называть меня мужским именем, я отказалась тогда. И сейчас я понимаю, что я благодаря тому, что в свое время приняла, поняла, поддержала, и сейчас стараюсь всеми силами. Не просто стараюсь, это просто уже даже не старание, это просто вот она сама есть моя жизнь, и взаимодействие, и то, что сейчас происходит со мной, я понимаю, что я заново нашла своего родного, любимого человека, вот те 10 лет назад, или, может, чуть раньше, или чуть позже. И даже не представляю, что могло бы быть как-то по-другому. Вот, наверное, так. Поэтому я просто благодарна вообще своей судьбе. Наверное, я так по жизни везучий человек. Мне всегда так кажется, что все-таки складывается все так или иначе, уже через какие-то терни, но относительно благополучно. И я этому очень благодарна. Нам повезло в том плане, что сын успел совершить переход вот в те времена, когда это было достаточно, непросто, но во всяком случае более-менее спокойно и доступно. Это было доступно, и это был тот период свежего какого-то глоток воздуха, когда он успел это сделать, потому что, вот так. И сейчас он, слава богу, юридически уже полностью подкреплен всеми документами его статус, и он вот по возможности развивается, живет, скажем так, полноценной жизнью. И я, конечно, как мама очень радуюсь за это.
А когда я начинаю немножко опять включать свою гиперзаботу и гиперопеку, он мне всегда говорит: мама, займись своей жизнью. Чем я сейчас и занимаюсь. Хочу еще раз выразить огромную благодарность, Анна, Наташа, Елена, вам за этот прекрасный разговор. Я на протяжении всей беседы с вами хотела обнять собственную маму и грустили, что мы сейчас с ней не рядом. Как здорово, что вы можете быть близки со своими детьми, что вы можете вообще рассказывать истории вашей жизни, истории меняющихся ваших отношений, испытывать столько нежности и благодарности друг другу. Мне очень хочется, чтобы те, кто будут нас слушать, может быть, кому пока трудно сказать своим детям, как они им благодарны за их открытость, за готовность доверять, делиться чем-то таким очень важным про себя. Мне очень хочется, чтобы они, наконец, обрели внутреннюю решимость и своим детям все это сказали. И были готовы точно так же обниматься, спрашивать, отвечать на вопросы детей, быть с ними рядом, просто активно и очень бережно, любяще присутствовать в жизнях друг друга. Я думаю, особенно в моменты, когда мы сталкиваемся с таким колоссальным количеством чудовищным насилия, агрессии, войны, в эти моменты очень хочется давать отпор всему этому. И мне кажется, единственный способ это делать — это поддерживать вот такие искренние, теплые, доверительные отношения с теми, кого мы выбираем, видеть своей семьей, с теми, кто нам дороги. И мне очень радостно, что вы показываете этому фантастически трогательный и вдохновляющий пример. Спасибо вам еще раз огромное. Напоминаю, что это был терапевтический подкаст группы поддержки. Я с вами его провели ведущие небинарные персона, нарративный практик Крис Покрытан.